26 числа поступила на пульт диспетчер 27 части, 23.20, информация о том, что горит по улице станкостроителей, горит квартира. Значит, при выезде выехал личный состав на место происшествия 27 пожарно-спасательной части. Пожар был потушен, после чего были найдены. боеприпасы вот артиллерийского снаряда в виде в виде патронов автомата вот, и граната. то есть все это было хаотично разбросано по квартире вот, были кое-какие приспособления то есть скорее всего это на квартире переделывалось травматического под боевое оружие вот, было оборудование на месте ну, уже с группой бы все было проведена работа полиции думали, чего загорение осталось конкретно пока мы не можем сказать о чем загорелось но пожар произошел на кухне угу. то есть произошло само возгорание на кухне а арсариат тоже на кухне был нет на момент прибытия подразделения 37 части Значит, хозяина убежал, выскочил с квартиры и...